Всем огромный привет! Вы на канале Вечное Лето. Всем привет, дорогие друзья! И сегодня мы с Кариной. Карина – это руководитель русского рынка компании Summer Home. Они занимаются строительством и продажей квартир и домов в Турции. Поднимем очень серьезную тему. Мы расскажем вам о том, как сегодня получить гражданство в Турции. И также покажем вам квартиры, которые подходят под условия получения турецкого паспорта. Карина, первый вопрос, самый главный. Как ситуация в мире, всем известная, отразилась на рынке недвижимости в Турции? Что у вас происходит в компании? Какие дела? Ну, как она отразилась? Сначала, конечно, когда на пике, так скажем, 24 числа, 24 февраля, была конкретная затяжная пауза, если так можно сказать. То есть не было продаж вообще. И это было так на самом деле, наверное, недели 2, может быть, дней 12. Потому что все анализировали все, что происходит. То есть это было и со стороны, и с России. У нас клиенты есть как из России, конечно, это большее количество людей, так и из Украины. Продажи вообще полностью остановились, потому что люди проводили анализ определенный, что дальше делать, как дальше жить, как правильно поступить. Мы были тоже в неком в таком состоянии шоковом, скажем, да, потому что мы тоже люди, несмотря на то, что я, например, из России, девочки у нас работают из Беларуси, из Украины, да, то есть мы тоже все это анализировали, все, сейчас был разговор уже не о деньгах, не о работе, а как правильно дальше жить, что дальше делать. И прошел промежуток времени определенный, когда люди стали приходить в себя, и каждый стал выбирать свой путь. То есть у нас просто в огромном количестве увеличились продажи. Мы даже сами не знали, не понимали, как эта тема будет продвигаться, да, будем мы работать, не будем, потому что мы, сами понимаете, многие моменты переживали в Турции, всякие ковидные ситуации и все, но вот эта тема начала конкретно работать, то есть люди стали приезжать, и люди стали покупать. У нас на сегодняшний день в Алании приехало огромное количество украинцев, это тоже, я думаю, да, такой сейчас самый актуальный вопрос, и я хочу сказать, также огромное количество россиян на постоянное место жительства. Вот, поэтому на сегодняшний день мы находимся, так скажем, на пике, на гребне продаж. Мы даже иногда, вот, честно говоря, не успеваем. Просим прощения вот у ваших подписчиков, да, которые пишут. Но мы стараемся всем побыстрее ответить, но не всегда получается так, как хочется, как мы учим наших менеджеров. Но все равно мы всем обязательно ответим. А какая ситуация, вот прям дословно, нет ли конфликтов между русскими и украинцами? Как относятся к русским сейчас в Алании? Есть ли какие-то неприятные инциденты? Потому что мы здесь всего несколько дней, толком как бы еще не пожили, не прочувствовали. Ты здесь постоянно? Расскажи. Ну, когда все произошло, 24 февраля, и вот где-то, наверное, в течение 5-6 дней, вот я вам сказала, приехало очень много украинцев, люди были, конечно, натянуты, как струна. Было понятно, что люди пережили, да, определенный шок, стресс, и конфликты, я скажу так, вам были. Скрывать мы не будем, да. Благодаря нашему правительству, да, турецкому, и непосредственно нашему мэру Алании быстро сориентировались в ситуации, сразу издали закон о том, что если будут конфликты между украинцами или россиянами, или другими странами, неважно, вплоть до депортации. Пару ситуаций не совсем приятных было здесь, но это было вот в самом начале. Потом люди приезжают, поверьте мне, что и многие россияне приехали сюда тоже испуганные, если так можно сказать, натянутые такие, да, то есть они не понимали, как дальше будет жизнь разворачиваться, они тоже были в шоковом состоянии. Вот, но прошло время, сейчас такого наплыва уже со стороны Украины у нас нет, все адаптировались, все-таки солнце, морской воздух, вода, они видят, что к ним здесь дружелюбно сами турки относятся. Я всегда говорю, я даже вот в Инстаграме писала тоже статью, мы находимся здесь в гостях, нас приняли. Давайте уважать эту страну, давайте уважать эту землю. Нас здесь никто не обижает, все входят в положение. И такой некий, знаете, как между русскими и украинцами такая пауза была, но сейчас уже все адаптировались, успокоились, и уже вот никаких конфликтов нет. Плюс Вы знаете, да, наверное, в Алании есть огромный рынок у нас фруктовый, овощной, да?
сразу ввели дополнительную, значит, охрану, так скажем, да, это как жандармерия. Вы никогда не увидите, для того, чтобы у человека не было стресса, все работают в штатском. То есть они прям по базару ходят, проверяют, чтобы было все спокойно. Это для комфорта, для человеческого, да. То есть это и для турков хорошо, потому что им тоже конфликты не нужны. Кстати, турки такие молодцы. Ну, это тоже, конечно, бизнес, но они сразу сделали там кружки, футболки, мы за мир, мы там флаги Украины, России. Ну, то есть стараются примирить, потому что для них мы все как славянской внешности, так скажем, да, они нас не различают, как Украина или россияне. Вот, и они говорят, мы за мир во всем мире, да, ну, соответственно, как и мы все. И поэтому для них важно, чтобы в их городке небольшом всегда царил мир и покой. Вот от себя скажу, к нам сейчас здесь отношение точно такое же, как и было в прошлом году, в позапрошлом году. Любезные, нас везде пускают, дополнительно не проверяют, не с улыбкой на лице. Россиянин ты или украинец. Нет. Вот многие пишут, боюсь ехать сейчас в Турцию. Ребят, ну вообще нечего бояться, все то же самое. Вот если вам понравилось в прошлом году, в позапрошлом, также вам понравится и в эту поездку. А теперь главный вопрос. Какие сегодня условия для получения турецкого паспорта? По ценам, что нужно купить? Смотрите, у нас приблизительно 2 года назад вошла программа, что получение турецкого паспорта мы можем приобрести на сегодняшний день на $250 тысяч по кадастровой стоимости. Сразу проговорю, кадастровая стоимость, она на порядок занижена, чем рыночная, да? Недвижимости, да, и вы можете получить турецкое гражданство. Турецкое гражданство пакетом на всю вашу семью, включая несовершеннолетних детей. Вот смотри, я покупаю на эту сумму, и турецкие паспорта получат все члены моей семьи. Да, включая несовершеннолетних детей. Если вашему ребенку 18 лет, это уже как отдельный член семьи. Все, это уже взрослый 18, человек. поняла. До 18 лет, все верно. Вот, то есть... Сначала была очень высокая сумма по кадастровой стоимости. 2 года назад сделали за 250. У нас клиент пошел. Кому была необходимость, приобретали турецкие паспорта. Я помню, офисы покупали. Да, все для на паспортов. сегодняшний день мы никогда так не продавали недвижимость на турецкие паспорта. Никогда. У нас было в неделю, приехало 15 семей, которые получили турецкое гражданство. Турецкое правительство сразу тоже сообразило. И я думаю, если ваши подписчики помониторят, сейчас пишут, что хотят поднять до 400 тысяч. Я тоже слышала. Да. И мы были даже в какой-то момент немножко на стрессе, потому что у нас были заключены контракты, которые мы не успели зарегистрировать в палате регистрационной, и боялись, что человек не успеет пройти по программе 250 тысяч. Но сейчас поговаривают, вроде бы до 1 июля оставляют все как есть. Поэтому есть возможность еще приобрести вот за 250 тысяч. Почему? Это мои догадки, да, лично мое мнение. Так народ стал такой активный и проявился такой интерес для турецкого паспорта. Мы прекрасно понимаем, что сейчас в России очень много наложили санкций. Соответственно, люди, мы привыкли, да, все отдыхать, путешествовать по миру, передвигаться, быть свободными. Сейчас, на сегодняшний день, это большая проблема. То есть человек не может поехать. Человек хочет учить своих детей за границей. Соответственно, он не может отправить в Европу, допустим, да, там, в Америку, отправить своего ребенка учиться. И люди стали понимать о том, что на сегодняшний день можно получить турецкие паспорта на всю семью и, в принципе, жить той жизнью, которой они ранее жили. Вот. И поэтому, то есть, когда клиенты приезжают, почему вы хотите это сделать? К чему такая спешка? Но мы все равно мониторим, нам это интересно. Именно это и отвечают. Мы хотим, вот у меня вот там план жизни, у меня ребенок там в 7 классе учится. Я хочу, чтобы он отучился и там, допустим, в Европе где-то продолжал учебу, например. В мои планы не входит не летать никуда. Ну, вот таких семей сейчас очень конкретно много прибавилось. А расскажи, пожалуйста, о преимуществах турецкого паспорта. Вот особенно, что касается переезда в США, вот какие льготы это дает? Ну, преимущество какое? Во-первых, у нас более 100 стран, которые безвизовые. С турецким паспортом? С турецким паспортом, безвизовые страны. Вы можете въезжать без визы вообще. Я думаю, что мы эту тему сейчас раскрыли, и если, думаю, кому интересно будет, люди прочитают обязательно всю полную информацию про это. Далее, у нас одна из самых интересных стран, и тут лично для меня, это Япония. То есть Япония для турков безвизовая страна. Из России вообще сложно попасть в Японию, да, я знаю. Мы
сами тоже в свое время хотели, очень тяжело получить визу. Для турков, пожалуйста, вы можете приобрести паспорт и езжать, и поехать отдыхать. Так. Теперь, вот специально как подготовилась для этого интервью. Значит, смотрите, турецкие граждане в свой загранпаспорт могут получить визу в Соединенные Штаты по программе Е2. Такая виза дает возможность постоянно жить и работать в США. При расширении бизнеса до уровня ЕБ5 вы уже получаете грин-карт. То есть туркам очень легко дают вот эту визу, которая Е2. Только вы ее в свой паспорт получили, вы уже без визы живете в Америке. То есть очень много, которые люди, сами знаете, да, есть люди, которые мечтают, хотят жить в Америке, но им не дают возможность. Несколько раз подают, никак, грин-карту разыгрывают, пытаются как-то выиграть ее, тоже уехать никак. И идут вот через этот путь. То есть идут через Турцию, получают паспорт и уже здесь легко получить в Америку вот такой вход свободный. А еще поговаривают, что с новым пакетом санкций запретят россиянам покупку в Европе недвижимости. Я читала, да, статью тоже на 4 мая. 6-й пакет санкций готовится о том, что хотят запретить россиянам покупать недвижимость в Европе, дарить им недвижимость. То есть те люди, у которых есть ВНЖ, есть, естественно, гражданство европейское, то никаких проблем не будет. Это тоже для нас огромный плюс для нашего бизнеса, так скажем, для нашей страны, потому что, соответственно, сейчас народу будет намного больше, людей, желающих будет больше и на паспорта, и просто приобрести недвижимость, и просто сохранить свои деньги в валюте, и просто купить, чтобы сдавать в аренду, и научиться здесь зарабатывать на инвестициях. То есть у нас будет больше сейчас покупателей однозначно. Если в Евросоюзе нельзя будет покупать, то в Турции можно. Турция не в Евросоюзе. И вот расскажи, что не отберут ли твою недвижимость? Вот такой вопрос нам часто задают. Куплю в Турции квартиру, ее не отберут? Смотрите, даже при санкции вот этого 6-го пакета Евросоюза у людей есть недвижимость, да, они сейчас не могут выехать туда, но ни у кого, собственно говоря, не отобрали даже в Европе. Если вы за политикой смотрите, то Эрдоган, он дружественные отношения поддерживает как с Россией, так и с Украиной. Когда вы приобретаете здесь недвижимость, вы получаете пакет, ваша квартира в собственности, вы получаете право свидетельства собственности ТАПУ. И также земельный участок, тоже указанный в ТАПУ, тоже в собственности. Поэтому никаких планов таких допустим, поругаться с Россией или с Украиной, в Турции нет, не входят эти планы. Соответственно, квартира ваша полностью в собственности, никто у вас ее не заберет. То есть это однозначно 100% нет. Мы еще с Сашей, когда ехали, обсуждали такой момент, что сейчас, как никогда, выгодный, в принципе, курс на евро. Да. Потому что было до этого, не знаю, какой дальше будет курс, но мне кажется... На сегодняшний день очень интересный. Вот сегодня как раз очень выгодно входить именно в недвижимость в Турции, пока такой курс. Исходя из этого, у меня следующий вопрос. Как оплатить, как вывести деньги? Здесь тоже санкции менялись, что-то, какие-то ходы закрывались, что-то открывалось. Я не представляю, как вы работали, потому что человек вам хочет так отправить, нельзя, так отправить, нельзя. Да. Половину отправил, половину не отправил. У вас столько заявок, столько сделок. Я не представляю, как смотрите, слава богу, на сегодняшний день вернулась по старой схеме, что 10 тысяч долларов и 8 тысяч евро на человека мы можем провозить. То есть с собой, в сумке, с собой, в сумке. Это все легально. Слава богу, это нам оставили. Этот момент есть. Дальше, когда вы покупаете недвижимость, у вас будет контракт, в котором будет указан долларовый счет, евровый счет. И на сегодняшний день ввели рублевый счет. То есть турки быстро переориентировались. Они понимают, что у них встает в тройке. Продажи падают, потому что мы все-таки не последнее место россияне, украинцы занимаем, да, при покупке недвижимости в Турции. Они быстренько открывают рублевый счет. Да, там получается, мы сразу, да, проговорим. Вы приходите в банк, приносите договор купли-продажи, ваш контракт о вашем желании приобрести недвижимость в Турции и говорите: у меня рубли. Рубли переводить никто не запрещает. Идет двойная конвертация. Вы кладете рубли, переходят в лиры, в евро, и уже в евро падают на турецкий счет строительной компании. Да, это будет немножко другой, как скажем, да, курс, но есть люди у нас вот как раз в эту вот пиковую ситуацию, они как раз таки говорили, что я хочу
рассчитаться рублями. Пусть будет курс больше, но для меня интереснее рассчитаться рублями. То есть этот вариант тоже возможен. Плюс мы сейчас хорошо работаем с несколькими банками, которые вы можете прийти и на основании договора купли-продажи, то есть закон, как у нас гласит, своими словами, что юридической фирме там, на покупку недвижимости, строительной компании вы можете переводить на основании договора купли-продажи. Поэтому также, пока все так же. Единственное, когда вы надумаете приобретать, менеджер будет вам согласовывать, какие банки, которые легче проводят, какая комиссия. Всю математику мы вам будем на момент передачи денег, перевода денег вам будем высчитывать. Вы человеку помогаете полностью оформить паспорт? Вот он купил, и вот пошагово все документы помогаете оформлять? Во-первых, очень легкий, это для меня, я хоть не работаю с недвижимостью, очень не люблю бумажки. То есть для меня документы собирать, там какие-то печати, апостили ставить. Вот настолько легкий пакет документов на сбор для турецкого паспорта, вы не представляете, там 3-4 документа, и все вы подаете. Соответственно, мы даем список, что вам нужно собрать, поставить апостили. Вы приезжаете к нам, наша адвокатская коллегия адвоката к вам прикрепляет, вы оставляете доверенность, и вы уезжаете. Через 4-5 месяцев вы приезжаете за готовыми паспортами. Все. Вы ставите в Анталии свою подпись, вам здесь пальцы обязательно откатают, да, и сразу же получаете на виде карточки, как турецкий паспорт идет, да, турецкий паспорт в виде карточки, и подаете сразу на загранпаспорт, и ровно через 3 дня вы получаете уже загранпаспорт турецкий. Также на всю семью. А какие плюсы жизни в Турции дает турецкий паспорт? Понятно, что мы можем путешествовать, учить детей за границей, лечиться за границей, работать. А вот в Турции, если я хочу остаться в Турции, у меня турецкий паспорт. Какие еще блага я получу? Вы живете здесь уже как местный житель, да? Это и медицина, это и пенсии, и страховки. Вы можете и работать, естественно. У нас сейчас очень много вакансий открыто, где ищут иностранцев с турецкими паспортами, да? Это и участвовать в выборах, например, да? То есть это как вы полноценный гражданин, да. Вы пользуетесь так всякими субсидиями. То есть абсолютно все, как для всех турецких. Конечно, и в школу, то есть все абсолютно, как для турецких граждан, вы полностью защищены за турецким, государством. Поняла, спасибо. А вот когда я уже получила паспорт, я могу продать эту недвижимость, которую купила для паспорта? Вы можете ее продать, когда пройдет 3 года. 3 года. Для чего это делать? Для того, чтобы не было фиктивных сделок. Вы ее приобрели, например, даже коммерческую недвижимость или жилую, сдаете ее в аренду, получаете доход, через 3 года математически смотрите, интересно вам это или нет. Если она вам в принципе не нужна, вам математически не интересно, вы можете продать и уже просто с турецкими паспортами. Хотите, живите здесь, хотите, живите в своей стране, хотите, перемещайтесь по миру, но у вас уже гражданство будет. Поняла. Когда я получаю турецкий паспорт, у меня остается российский? Конечно, да, обязательно. Да. 2 паспорта, вы будете граждане России, например, и граждане Турции. Если честно, ты ответила на все мои вопросы уже, но если есть у тебя еще какая-то важная информация, которую нужно донести до людей, ты предчувствуешь какие-то вопросы, потому что на мои ты все ответила, то расскажи, пожалуйста. Самый, наверное, актуальный вопрос – минимальный пакет, да? 250 тысяч, проговорим, да, долларов по кадастровой стоимости, мы уже сказали, что это меньше, чем рыночная цена. Самый минимальный пакет – это 350 тысяч евро. Проговорим лучше цифры сразу. По рыночной цене придется отдать 350 тысяч евро. Плюс 16 тысяч евро – это работа адвоката и получение ТАПУ, то есть свидетельство о праве собственности. Все, больше расходов нет. Если мы обязательно вам показываем недвижимость за 350, мы идем от минимального, да, и выше. Там, соответственно, 450, там, хоть, 1-1,5 миллиона и выше. Скажи, пожалуйста, это должен быть один объект на эту сумму или может быть 3-4 объекта? Нет, это может быть 3-4. Любая компания-застройщика вам предложит либо один объект, либо вы можете, например, как многие клиенты считают, что один объект дорогой, в дальнейшем тяжелее продать. Я так считаю. Да. Я бы лучше набрала... Лучше взять 2-3 поменьше,
стройки. И также их в аренду, например, сдавать, да, ну и продать легче. То есть больше шансов, больше людей заинтересованных будет. Обязательно строительная компания вам предложит либо один объект, либо пакет, ну, так скажем, из нескольких квартир. Слушай, а стройки нельзя взять, да, для паспорта? Можно взять в стройке, но это в основном как где-то 60-70% готовности. Если у строительной компании уже есть стопу, вот у нас сейчас одна известная, очень известная девушка из Москвы покупала, одна звезда, да. Я знаю, кто, но мы не можем сказать. К сожалению, да, девочка покупала, вот, она брала 60-70%, то есть еще бетон, но у застройщика уже готовая топу, свидетельство, и она взяла. Молодец, она еще заработает, когда дом сдастся. Да, потому что цена Еще поднимется. инвестиция. Обязательно. Есть еще какой-то нюанс, который стоит проговорить по паспорту? Ну, я думаю, что нюансов уже таких нет. Я думаю, у всех наших клиентов, ваших подписчиков будет потом вопросы возникать в процессе. Наш нюанс один — показать хотя бы, да, на примере, что это такое. Что вы можете купить, что подходит под условия получения турецкого паспорта. И сейчас мы немножко перекусим. Смотрите, вообще в каком красивом месте мы сидим. Мы обычно снимаем в офисе, а сегодня Карина говорит: ребят, поехали на море. Погода классная, море шикарное. Я покажу вам обалденную кафешку. Смотрите, вот просто проведи, как здесь красиво. У нас тут фруктики, кофе уже остыл. И сейчас мы немножечко перекусим и обязательно поедем, покажем вам недвижимость. Так, ну что, мы едем на объект. Объект очень интересный. Вот кто его не смотрел, всем он очень нравится. Хочу вам показать. Это, знаете, как дома, отделка качества нового поколения. И вот ценник, конечно, там не дешевый, но вот именно эти объекты предлагают под турецкий паспорт. Сейчас вам все покажу. Район Кыргыджак. Вот сейчас мы с морской линии свернули. Здесь в проулочек заехали. Сейчас вам буду все показывать. Абсолютно новый комплекс. То есть вот еще вот чуть-чуть недоделочки есть. Это, можно сказать, первая практически береговая линия. У нас же как архитектура города устроена. То есть вот здесь море, все равно есть дорога. И вот это самое первое близкое здание к морю идет. Смотрите, какой дизайн. Просто, как ты говоришь, космический какой-то, корабль, да? Очень красивый, необычный фасад. Очень. То есть этот дом мимо проехать невозможно. Все равно все оборачиваются, смотрят, потому что и локация классная. И мы до этого говорили, да, что район Кыргыджак – это самая широкая пляжная линия, это пологий вход. То есть я даже больше люблю пляжи в Кыргыджаке, чем на Клеопатре, потому что они не так загружены туристами. В общем, вот такая современная отделка. Очень красивый ресепшн. И есть несколько конфигураций покупки квартир для турецкого гражданства. То есть вы можете купить 3 квартиры 1+1, либо 2+1 и 1+1, то есть из 2 квартир пакет, либо можно просто купить 3+1, одну большую квартиру. Вот ты бы как сделала? Но это сложно сказать. Во-первых, надо математику посмотреть по прайсу, как более выгодно. Но если в прайсе не ограничено, я бы купила, наверное, 3 квартиры 1+1. Я бы тоже так сделала. А вы бы как сделали? Напишите в комментариях. Заходим в шоурум, посмотрим. Нам открыли дверь. Свет, давай сразу с входной двери. Ну, то есть уровень, да, уже совсем другой. Камень. Интересная, в таком цвете, графитовый, с черным. О, все строгое. Вот давай, я люблю, когда все давай, строго. заходи. Вау. Слушайте. Ну, красиво. А я смотрю, турки начали делать мне турецкий стиль. Но я же вам сказала, это уже новый уровень. То есть вот такие квартиры очень интересные. Сейчас проговорили с работником строительной компании, с девочкой, с менеджером. Смотрите, то есть кухня остается. Здесь, конечно, закомплектован шоурум, да? Вот эта рыжая панель, шкафчик, все это будет. Из стекла кухни тоже все это остается. Но здесь шоурум. Здесь показано уже с техникой, с таким красивым холодильником из черного стекла. Обои тоже поклеили для шоурума. Во всех комнатах кондиционеры Mitsubishi. Гроевские, по-моему, там сказали, ну, сейчас посмотрим, техника, все проверим. Ну, то есть очень все прилично, все качественно, сантехника итальянская. Ну, в принципе, я считаю, что очень неплохо. И, кстати, высота потолков, моя любимая тема. Наконец-то турецкий строитель стал строить хорошую высоту потолков, потому что до этого, помнишь, да, когда мы много что показывали, были пониже, а здесь уже дышится совершенно по-другому. И балкон, да, есть? Да, и есть вот здесь балкон. Ну, хорошо сделали, со вкусом. Так, балкончик у нас вот такой. Вот мне так нравятся балконы в Турции, такие небольшие, да. красивые. Здесь первый этаж. Ой, какой красивый бассейн, божечки.
И запустили джакузи, есть горки. Все работает, да. Хоть и комплекс новый, уже люди заселены. Есть, сказали нам сейчас еще под турецкое гражданство 3+1 квартира. Почему показали шоурум? Потому что очень много клиентов приезжают и просят уже готовый. То есть не хотят заморачиваться. И сейчас, ну, вот такой стиль, он достаточно, я думаю, многим подойдет, да? Всем понравится. Вот напишите, вам нравится. Мне кажется, 90% хотели бы именно такой стиль. Я бы тоже хотела взять шоурум, потому что да, дело не в том, что заморачиваться, да так может и не получится. Вот так вроде смотришь, все просто. Начнешь подбирать обои, плитку, может не получиться. Здесь дизайнеры над текстурой, над сочетанием цвета работают. Это, конечно, сразу видно. Да, я тоже согласна, что шоурум очень интересно сделан. Молодцы. Хорошие дизайнеры работали. Так, Свет, идем. Идем. Ой, божечки, божечки, ну красота, ребята, красота. Посмотрите, как интересно убрана кровать, какие красивые ткани, какие красивые подушки. Пушок. Пушок мне тоже, кстати, нравится. Есть выход из спальни на балкон. Ну, хорошая квартирка, то есть, если мы берем под гражданство, да, мы можем собрать комплект, несколько квартир взять, как мы ранее говорили. Если хотите шоурум, в принципе, все шоурумы в хорошем качестве, достойно сделано. И давайте быстренько посмотрим санузел. О, космическое зеркало. Это вообще космический комплекс. Если захотите купить здесь, пишите «хочу в космическом комплексе», и вас поймут. Смотрите, какая красивая здесь раковина, полочки. Все так гармонично. И душ. О, коричневый унитаз. Интересно. Коричневый прям. И душевая кабина из стекла. Мне так нравится, что здесь нет вот этих кабин пластиковых. Ты в нее заходишь, она из стороны в сторону мотается. Все красивые стеклянные перегородки, все изолировано. Мне очень-очень нравится здесь стиль. Не знаю, сколько здесь квадратов, но вот по своим ощущениям напишите в комментариях, как вы считаете, сколько здесь квадратных метров. Свет, проходи, будем смотреть шоурум 2+1. Что такое 2+1? Быстренько объясни нашим новым зрителям. Соединенная с гостиной. В принципе, мы ее здесь видим. Ну, как я люблю такие тона, вот эти серые стрижи. Вот, 2+1, значит, кухня, соединенная с гостиной, и 2 отдельные комнаты. Это родительская спальня будет и гостевая спальня. Смотри, Свет, да? Ну, хорошо. Эту люстру у нас похожая. Да-да-да, кстати, я очень красивый дизайн, помпасная трава. Так, здесь у нас, значит, зона прихожей, коридора. В принципе, хоть она, смотрите, соединенная, да, ну, получается, с салоном, но, тем не менее, ящики, все продумано, шкафчик, все по-умному сделан дизайн. Потолки тоже высокие, хорошая подсветочка. Многие говорят, ой, вот нет прихожей, как у нас, да, прихожая отдельно. Да. Но здесь климат позволяет иметь отсутствие вот этой прихожей, потому что нет этих ботинок грязных, зимней одежды массивной, ну, шлепки, вон закинул, верхнюю там курточку максимум тоже повесил. Так, Свет, давай ты туда идешь, детская. Ой, какая красивая детская. Мне нравится, что она не привязана к полу. Мне не нравится, когда детская там чисто розовая или чисто голубая. Здесь ребенок на стиле будет с самого очень детства. Интересно. Ее на самом деле можно, да, и для девочек, и для мальчиков. Очень красиво. И тоже есть выход на балкон, панорамные окна и хорошая шумоизоляция. Я не слышу шума вообще. Шумоизоляция – это показатель качества строительства, потому что на ней экономят. Эта вещь достаточно дорогая. Хорошие окна – это дорого. И давайте посмотрим, как мне нравится, как сделана стена. Не просто обои поклеены. Здесь у нас и камень, и дерево, и стильно, и уютно. Стеклянный шкаф, под потолок, видно на заказ. Ну, дорого, красиво, знаешь, за что платишь. Это у нас такой, скажем, совместный, да, санузел, то есть красивая, тоже тонированная душевая кабина. Все подобрано, смотрите, то есть сделали не классические, да, сантехнику, а вот в таком цвет мока, по-моему, называется, в таких коричневатых тонах. Ну, соответственно, и камень также подобрали. Он смотрится теплее, приятнее, чем черный. Да. Сейчас коричневый уже новый черный. Так, Свет, пойдем. Я как будто на яхте. Да? У олигарха. Есть такое. Я не была на яхте у олигарха, не подумайте. Скоро будешь. Я не знаю, мне уже страшно. Так, смотрите, здесь родительская спальня, тоже очень красиво сделано декорирование, да, то есть панно в таких теплых тонах рыжих, с серым соединили. Ну, здесь, видать, может быть, дизайнер сам придумал, или, может быть, по договоренности сделали вот зеленые тоже таких хороших, да?
Нет. Да красота, что тут скажешь? Вы все и так видите, просто вау. Если бы у моих знакомых появилась такая квартира, я бы пришла и обалдела. Сказала, вау, ребята. Иди сюда. Гардероб. Что здесь происходит? Ого. Так, давай разбирать. Всякие полочки. Сейчас ты знаешь, да, кстати, вот такие вот модные фасады. Они Панель такая. очень сложно с ними работать, они часто приходят со сколами. Это прям Ювелирная работа. А здесь у нас еще есть санузел и душ. Очень приятно. Гости в своем моются, вы в своем. Никто никого не И беспокоит. здесь, смотрите, да, чтобы не загружать комнату шкафом, вот так продумали, можно вот Мы с Кариной всегда, сделать. когда делаем обзор недвижимости, мы восторгаемся даже не отделкой, мы восторгаемся шкафами и гардеробами, и вообще местами для хранения, потому что мы женщины, нам надо убираться, куда-то все складывать, поэтому когда есть Это очень важно. такие подарки, мы прям их ценим. Так, идем смотреть инфраструктуру комплекса, потому что снаружи очень интересно, внутри очень красиво. Посмотрим, что там сделали. Инфраструктура, где отдыхают жильцы, да, то есть это не отель, это все твое. Ты можешь пообщаться с друзьями, соседями. Смотри, какой красивый аквариум. Красота. Сейчас, так как мы сказали, комплекс новый, здесь вот заканчивают ремонт в ресторане, будет французский ресторан. И можно посидеть и в французском ресторане, и покушать здесь. Здесь будет тоже обслуживающий персонал. Идем в детскую комнату. То есть мы сдаем ребенка в детский клуб, сдаем. А сами идем пить вино А сами, французское. да, папа играет в бильярд, мамы сидят в французскую кухню. Мне нравится. Пробуют. Нравится уже? Да. Мне тоже. Так, визуализация такая, да? Так, здесь у нас получается, что детский клуб, и с выходом на улицу там тоже детская площадка. Красота. Очень красиво, стильно. Так, у нас здесь крытый бассейн. Свет, наверх, посмотри, птички. Нереально просто, нереально красота. И здесь очень тепло. Ведь многие комплексы в летний период, но в теплый сливают бассейны, можно пользоваться только открытым. Здесь вам, пожалуйста, и зимний с подогревом, чувствуешь, да, как тепло, приятно. И открытый бассейн, вообще красота. И даже есть джакузи. И джакузи вообще очень круто. Мы сейчас вышли на улицу и хочу вам показать оливковые деревья, которые здесь растут. У них есть паспорта. Даже у деревьев есть турецкий паспорт. Смотрите, этому дереву 400 лет. Все по-настоящему по паспорту. А вон тому 800. С Измира привезли, вот нам сейчас сказали. Давайте посмотрим инфраструктуру, вот, которая открытая. Слушай, такую плитку красивую положили, Красивую, да? И такой современную. изумрудный цвет воды получился. Очень красиво. Мы вообще очень много комплексов видели, снимали. И это один из тех, который остается в памяти. Который прям вау, который прям люкс. Необычный типовой, который на фотографиях спутаешь с любым другим. Это прям, у него есть своя индивидуальность. Очень красиво. Мы пришли в спа-зону. Посмотрите, какая здесь красота. Вот внутрь заходить мы не будем. Вот посмотрите, это хамам. Тоже сделан в таком современном стиле. Мы очень любим хамам. Можем часами там проводить свободное время. Также есть сауна. Сауна номер 1. Но они как-то различаются. Финская сауна. И вот такая вот еще есть парилка. Посмотрите, все новенькое, красивое. И достаточно просторные. Не какие-то такие клетушечки. И еще соляная комната есть. Быстренько сейчас открою, покажу. В ней полезно сидеть для здоровья. Вот кто знает много про соляные сауны, напишите, пожалуйста, в комментариях. Я просто знаю, что это очень полезно. Вот это вот паровая комната. Давайте чуть-чуть. Ого! Смотрите, все работает, всем можно пользоваться. Это вот такие зоны в шатре, я их так называю, для массажа и для отдыха. Можно позвать своего массажиста, и он вам здесь делает массаж. Вот, смотрите, даже есть массажные столы для этого дела. 250 лир где-то стоит хороший массаж здесь, в Алании. И мастер приезжает, вам делает, вы отдыхайте и расслабляйтесь. Комплекс классный, шикарный. Есть ли что-то попроще, подешевле для турецкого паспорта? Вот про эти варианты еще расскажи. Самая минимальная цена, я в кафе до этого говорила, от 350 тысяч евро. Это 3+1. Район Кестель, 100 метров от моря. Тоже классный комплекс. Он сдается в конце декабря. 3+1, 170 метров, 350.
И покупая вот эту квартиру, там 3+1 на этапе стройки, ты можешь получить паспорт. Да. Там уже этап стройки хороший, то есть уже в конце декабря мы его уже сдаем, будет новая большая квартира. Тоже очень красивый комплекс. Он может быть чуть-чуть ниже класса, но тем не менее прайс у него хороший. И одна большая квартира подходит под гражданство на всю семью. Поняла, спасибо большое. Если вы тоже хотите получить турецкий паспорт или же просто купить квартиру или дом в Турции, то контакты компании Summer Home, Карины мы оставим внизу, как всегда, в описании под этим видео. Вам же можно написать и WhatsApp, и Viber, и Instagram-площадки, и на сайт. Пишите, как вам удобно будет. Если у вас остались какие-то вопросы, то задавайте их внизу в комментариях. Я думаю, Карина с радостью ответит. Всегда рада буду помочь. Если выпуск вам понравился, оказался полезным, информативным, то ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Увидимся в следующих видео. Вас очень сильно любим. До новых встреч. Пока. Пока.